Шашлык, шашлык, барбекур, барбекур. Картошка в мундире. Как тебе понравилась картошка в мундире, а? Это ностальгия моя из детства. Вот так, пионеры кушали. Пионеры кушали вот так картошку. Второй день кушаешь, второй вечер кушаешь и никак не можешь оторваться. Асфолсын балам. Озеро, природа, рыбалка, Абдибек, я, шашлыки, палатка. Короче, все. Романтика! Романтика! И рыба есть. И рыба. И сетка. Да. У нас все есть. И шалаш. Сетка это для раков.